Проблема тоже частая, и она также возникает из-за недостаточного планирования. Точно так же предположим ситуацию, как и в предыдущем пункте. Вы начинаете делать ремонт с недостаточно проработанным дизайном. И в процессе, например, вы поняли, что вам нужно заказывать, к примеру, двери скрытого монтажа, которые безумно важны для укладки плитки. Это одна из самых первых работ. Но все у нас благополучно уперлось ровно в то, что двери нестандартной высоты, и для их установки нам нужно будет подождать примерно 4-5 недель, пока эти самые двери изготовятся. Пожалуйста, мы уже с вами попали на срыв сроков минимум на 1 календарный месяц.